Как дела? Мама на работе, Жорик. Кто прилетел-то? Привет, птичка. Ну, это так шиншиллы говорят. Да. Не кашляй. Не кашляй. Будь здоров уже. Откашлялся? Привет, привет. Привет, птичка. Лапушка, да. Лапушка. Давай поцелуемся. Крылышко чешется. Да. Ку-ку. Ну что ж такое-то? Давай поцелуем. Я не буду с тобой целоваться, ты кашляешь. Да, вот кто прилетел. Гриша. Да. Виу-виу. Скорая... Да, скорая помощь-то. Виу-виу. Не поцелуемся. Прием, прием. Жора. Кто у нас Жора? Да, хороший. Лапушка. Ну что такое? Что такое? Привет, привет. Как курочка говорит? Нет, неправильно. Ко-ко, ко-ко-ко. Как курочка говорит? Да не так. Не хочешь говорить? Не надо. Жора. А как ворона говорит? Кар. Кар. Нет. Нет, ты не заслужил вкусняшку, не заработал. Надо заработать, да. Могу тебя поцеловать, хочешь? Да, Жора, поцелуемся? Да, поцелуемся. Да. Ну иди сюда.